итоги работы, проведенной летом этого года в рамках арт-пленэра «Нижегородские художники в Нижегородском Кремле». Никогда еще не проводилось такой акции. Мы возобновляем те забытые, может быть, уже времена, когда Нижегородский Кремль был насыщен художниками, студентами, которые стояли с этюдниками, писали виды любимого города. И вот этим летом собралась прекрасная творческая команда хобби-студии «Теплый ветер» под руководством Ольги Мезенцевой. Студийцы создали ряд живописных графических произведений. И сегодня эти произведения мы передадим театру. Мне кажется, это начало, как хорошо было у Кустурицы, это начало большой дружбы. Спасибо. Это начало действительно очень большой дружбы. И я хочу сказать спасибо от лица руководства выставочного комплекса, от себя лично. Хочу большое спасибо сказать Максиму Приданову за организацию этих прекрасных мероприятий и Ольге Александровне Мезенцевой за поддержку, за участие, за ее прекрасных учеников, студентов. И хочу вручить от выставочного комплекса благодарственное письмо Ольге Александровне из студии «Теплый ветер» за активное участие в пленэрах. И я очень рада, что работы, я думаю, можем показать публике, пока они еще здесь, прекрасные работы учащихся и студентов хобби-студии «Теплый ветер», прекрасные работы Максима Приданова, не моя, конечно, достанутся и окажутся в коллекции прекрасного театра «Пиано». Владимир Николаевич, мы вас поздравляем с этим прекрасным приобретением. Мы желаем вам успехов и творческих свершений. Удачи. Спасибо. Вот так. Если бы дети были здесь, я бы так сказал. Спасибо. Спасибо. Спасибо огромное за невероятно богатый. Да? Вот для меня так приятно, так важно, что мы созвучны. Я представляю театр, вы представляете художественное пространство, а по сути в художественном пространстве и находимся. А кто не знает, наши дети живут в школе-интернате. Вот в нашем случае интернат – это не настораживающий, такой тревожный образ, в котором принято кого-то жалеть. Это совершенно точно школа искусств. Поэтому ваш вклад в школу искусств невероятно важен, невероятно актуален. Я же очень хочу пригласить вас к нам в гости. И это не только начало большой дружбы, это начало большой работы, взаимодействия. Мы вам предложим массу интересных тем. И у нас еще и красивейшие пространства. Приезжайте. Спасибо огромное. Да, и у меня еще и благодарственное письмо.